Сегодня 2 февраля, 0 градусов. Вот и метель. Дятел уже летит, блядь, следом. А где он остановится? Ни за что. Ну, так и собьет. А тут, смотри, снег был. Не видно низги. Вот это мы выехали из дома, да? Солнышко было, светло. 15 километров проехали, нате, здрасте. Попали в буран. Его бураном-то не назовешь. Бураном не назовешь, да? Ну, или туман, это или... Ну, снег же, нет? Мелкий. Да. Ну, на стекле нет снега. Мелкий сыпет. Он еще хуже бурана. Наверное.